нашел, в чем проблема. Это пиздец. По-другому я не скажу. Смотрите на красный. Самокатчиком, что ли? Got summer on my mind, nowhere else, no Lord, take me downtown to you. People show me love, but I can't take it. What I said was true, real pain can't fake it. Still they wanna be with me, still they wanna leave with me, still they wanna feel like me, still I can't believe it's me. Time you spend with me, I spend mine on being free on a flight to... Ну, по итогу, что получается? То, что машину вырубало, это у меня проводка была, где блок предохранителя, и сейчас вот все увидите. Второе, это то, что снимать, под вопросом все. Ну, если поездки будут заходить, допустим, вот как сейчас, я пробное все выкладываю, там уже как зайдет, не зайдет, не зайдет, значит не буду ничего такое выкладывать. Поездки здесь рядом, недалеко, на осень много поездок запланировано. Также по машине какие-то изменения, модернизации, тюнинг, не тюнинг, сейчас много планов чего сделать. Если такие видосы будут заходить, то тогда буду продолжать что-то такое выкладывать. Если нет, ну нет так нет. Также можете поддержать это, подписаться, написать комментарий, поставить лайк. Если такой формат будет заходить, то буду его выкладывать. Может, что из этого и выйдет. Поживем, увидимся. Продолжение того, когда машина заглохла. Короче, я разобрал бардачок весь, все вытащил. Что мы здесь видим? Видим, что подушка есть на месте. Купил в фикс-прайсе, короче, такие наколенники, удобно. И недавно купил себе шуруповерт аккумуляторный. Вообще простой, недорогой, но со своей задачей справляется. Короче, наблюдаем. Свет светится, да? Все хорошо. А здесь блок стоит. Смотрим, сейчас я буду там его шевелить. А, все потухло. Сейчас, стоп. Где ключ? А, вот он. Ключ. Все открыл. Свет горит. Короче, я нашел, в чем проблема. Это пиздец. По-другому я не скажу. Смотрите на красный. О. Короче, что-то здесь где-то отходит. Вот я сейчас шевелю. Так, нет, сейчас он нормально потух. Все, свет горит. Во. И сейчас фара должна, наверное, загореться. Да, фара загорелась также. Все. Вот одна горит, вторая не горит, а сзади то же самое. Смотри. Беру, короче, делаю вот так вот. Все потухло. Толкнул просто блок. Все, свет горит, фары не горят. Короче, надо снимать вот этот блок, тогда получается. Потому что когда именно я его шевелю, где-то что-то отходит, подходит. Провод. И смотрите, что туда засунуто. Пиздец. Блин, а прикиньте, где-то вот реально
Ладно, у меня случилось, я там люблю в машине поковыряться, а так у кого-то, да, вот куда-нибудь на дальняк кто-то поехал на ней бы и также встал бы где-нибудь в горах или еще где-нибудь. Жесть. Что-то вылетело с нее. Ага. Вот он плавился. Ну, как бы грелся сильно. Но бумажка, кстати, сильно не поплавлена. Так, что-то вылетело. Надо сейчас будет найти. Короче, временное решение, может, постоянное. Вот идет подключение, да? Сюда термопрокладку ставил. Вот эта пластмасска, она вот здесь, вот если по бокам нажимать, она должна была двигаться. Но у нее вот это крепление сломано. Скорее всего, когда-то кто-то здесь снимал вот этот блок. По бокам надо было нажать, а он, короче, выдернул, и поэтому все сломалось. Сейчас вот я ее вставил, она пиздец как надежно все. Ну хорошо, что сейчас вылетело. Сейчас еще попробую по-другому. Все подключил там. Термоусадку в разъем вставил. Ну, чтобы не оплавилось ничего. Сейчас вот включаю. Получается, открываем двери. Загорается свет. Вот он наш блок. И поехали. За плюсовой дергаю. Теперь ничего не вырубает. Ну вот он, получается, он же идет вроде. Вот этот. Так, свет выключился, потому что время прошло, опять загорается. Ну, до этого, помните, да? Когда я ее вот так вот чуть-чуть шевелил, она уже вырубала. Все. Короче, вот это решение кто-то сюда сделал, и оно оказалось неудачным. Но я так больше, сколько? 1,5 лет отъездил, и вот только сейчас она вылезла. Прикольно. Ухожу с ринга, давлю своей сатирой критиков до пика. Дырки строчат на меня диск под копирку. Ты весь по бирке, контрабанда, твиты из Египта. Говорю, это срок и можно быть, а на пятах улипнуть. А он мне в ответ хитрую улыбку. Лучше пить нахуй, чем курить галимую глину. Отвечаю, главное быть настоящим поэтом, это к фету. Мне говорят, твоему узлу жесткая пропаганда. Отвечаю, есть как есть, решай сам как надо. Такие предъявы закидывают папам и мамам. Мусорам крышу, тратующих ядом. Мне говорят, твоему условию не рэп, но мой простецкий сленг разлетелся по всей стране. А твой жалкий закос под америкосом. Тут каждый в своем стиле, но вообще чего жестко. Кто? За Москву, подростки взрослых. 8228, если подрежь носик. Сейчас все онлайн. Прикольно, да, где открывали? Shut up.
на треке, это мой ренессанс. Вали в глаза, если не верится, что мне нормально. Мияги постарается остаться актуальным. До колена в улице, но все же пусть ведут меня туда, где не нарулится, ведь это ерунда. Я зарублю на носу уроки, те, что жизнь преподнесла. Скажи мне, не выйдет, не получится, чтобы я тебя послал. Давай продавай. Арбузы и написано местный персик. I don't give a fuck about your faults or mishaps, nigga. We from the Bronx, New York, shit happens. Kids clapping, love to spark the place. Half the niggas in the squad got a scar on their face. It's a cold world and this is ice. Half the middle for the charm, nigga, this is life. Got the phantom in front of the building, Trinity, yeah. 10 years militant, they still figure me bad. As a young, was too much to cope. Why you think motherfuckers nickname me for the coke shit? Should've been called on robbery, stall shit, or maybe grand larceny. I did it all, I put the pieces to the puzzle. Just as long, I knew me and my We make a move and act a fool while we up in the club. This is how we do. Nobody do it like we do, so show us some love. fresh like Impala, chrome hydraulics, 808 drums. You don't want none, nigga better run. When beef is on, I pop that drum. Come get some, pistol grip, palm. If a nigga step on my white egg, once it's red rum, ready here come. Feeling like I'm riding on roads. It one switch lane, that ass so low. Cali got niggas in New York riding on how to smoke. Touch me, tease me, kiss me, please me. I give it to you just how you like it, girl. Be a gangster till I die. That California grind got me so high. Can't tell 'em where you from, nigga. West side, west side. If you take a look in my eyes, you see I be a gangster till I die. That California grind got me so high. Can't tell 'em where you from, nigga. West side, New York, west New York, side. big city of dreams. I got my LA Dodger fitted on, I'm doing my thing. Got me fucking with G. You know the drama that bring. I got niggas in Westside Compton and Southside Queen. Buck told me in Cashville, I'm good when I come through. So I ain't gotta tuck in my chain like DJ Pooh. I'm gangster, more like Debo when he was Zeus. Play Bishop, I paint that picture. Now who got the juice? You niggas is nuts, so I take off your roof. Leave your ass stretched out like a Cadillac coupe. God gotta let me in heaven. All the shit I've been through. I was a OG in the hood before I turned 22. Homie, I let the 38 special rip through that vest, and I don't contemplate whether or not he left his shit on it. Хули тут сраный мешок, брат, хули? Деньги ведут за решетку. И вокруг так много шоблы, да. Я давлю с дымом на обыске. Состояние овощи. Сразу смотрю этой суки, да. Да, я хочу, но не помощи. Они напишут, что хулиган. Найден косяк или пару грамм. Заберут банк наликом. Слепят железное алиби. Чисто прибыли, убыли. Их появление кругами. Нами все дауны убраны. Ищи нас скоро на урганте. Обидишь семью, станешь глупеньким. Последний фильм станут сумерки. С пластиной в башке станешь умным ты. Не нужно гулять там, где шум и дым. Да, мы банда на уровне. Стреляем так, что берем только фурами. Если встретились дулами, пушки не урони, не урони. Ували, эй, на студии курим и угорим. Черные маски чернее, чем уголи. Сколько нас тупо не пугали. Ты все равно здесь выглядишь пугалом, уясни. Я не скажу деловой ходу. Мешки под глазами нас выдадут. Кто тут? Самокатчиком, что ли? Сбил? Самокат валяется. You know what? I bet you got it twisted. You don't know who to trust. So many player hating niggas trying to sound like us. Say they ready for the bump, but I don't think they know. Straight to the depths of hell, let's spit them cowards gone.
пищи от тебя. Так что мой совет тебе улыбнуться, как только с утра откроешь глаза. Это первый день твоей оставшейся жизни, очередной праздник, так что улыбнись. Она очень любит преподносить сюрпризы, но если ты еще здесь, значит все заебись. Все настолько плохо, что аж хорошо. Через что нам надо пройти еще? Что еще предстоит пережить? Пока я все реже по музеям и чаще по кабакам. Наша страна широка, моя походка легка. ИКБ, Москва, не будет берега. И в твоем городе где-то после четверга куда не летим. Нагану задира, ты разбитый флаг, ухожу с ринга. Довел критиков до пика. Дырки строчат на меня диск, как дырку. Дымись по пирке, контрабанда, ты психита. До срока можно, нахуй влипнуть. А он мне в ответ хитрую улыбку. Шепетна, чем курить, голимую глину. Говорила Нагана, это что дико. Шла на концерт на пару с подругой Викой. Попав под дым, залипнув у бара. Проебала сумку Биркин, косарь вина налом. После на стене оставила мне коммент-блог. Музыка твоя говно, сам ты гопник из моих поклонников. Минимум каждый третий уголовник. Во вторник я иду на концерт группы Корни. Ёпта, Корни, это заебись. Но лучше сходи биксов, садись на концерт. Дуэт и бис, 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 дымись, каннабис. У нас все ровно, вроде пищу.